Сергей Васильев. Белая береза. Я помню, ранила березу осколком бомбы на заре. 190 сок бежал, как слезы по изувеченной коре. За лесом пушки грохотали, клубился дым пороховой. Но мы столицу отстояли, спасли березу под Москвой. И рано раненькой весной береза белая опять оделась новую листву и стала землю украшать. И с той поры на все угрозы мы неизменно говорим: родную русскую березу в обиду больше не дадим.